шу, ша, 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 ша. Ся, не надо. Ша, шу, шо. Аш, ош, уш, шу, шу, ра, шура. Так, смотрим сюда. Вот, удобнее. Теперь. И как ты читать собралась? Ей. Ох. Хо. Хо. Ху. Ха. Мума. Ша. Шу. Шу. Переверни. Ай, не там. Шу, шо, ша, шо. Ну, ты издеваешься? Давай вот так держи. Она должна читать. Так вот так держи, она видит. Читай. Читай, она же видит так. Так, да, давай. Видит все. Ас. Ос. Ус. Са. Это ей не интересно. Вот почитай, что здесь написано. Вот здесь там сы, ши, а надо ш. Страница 22, это 23. Нужно выписать шу, ра, му, ра, ма, ша, шу, ра, шар, шу, м. Шма, шма, шму.